Всем привет! Сейчас я иду на улицу. У меня дома никого нет. Совершенно никого нет. Эм, я возьму свой ключ. И мне сейчас надо переодеться. Так что... Неохота тогда. я была в шортах и футболках. Сейчас я э, в джинсах и в такой вот кофточке, которую моя бабуля. Очень красиво, очень вот с таким вот узором. Тут такой как бы бантик. Такие как бы веселки, бабрикульки, тут сердечко. Такой вот как бы, блестяшками вот такой. Это тоже очень здесь тоже есть блестяшки. Так мы можем все отражение посмотреть. Вот это я. Вы сейчас на минутку выключитесь. Да. Сейчас не надо позвонить маме, спросить мне одевать э, еще одну кофту или не надо еще одевать еще одну кофту. Сейчас. Я уже приготовила свою сумку, мою любимую. Этот можно бантик высунуть. Я уже пару раз высовывала. Его надо постирать. Он же грязный. И с той стороны грязный. Это как бы вот на таком магнитике. И вот еще два отдела как бы на замочках. Вот, а замочки вот такие вот, сердечко как бы. Так, во втором один, нет, в первом. Вот телефон. Ага. вот это телефон такой, да. Маленький да. у меня. Так, 5 рублей, не знаю зачем. я могу позвонить в другую квартиру, как моя подружка живет здесь, и мама может мне открыть. Так, телефон. Типа подружка, я сказала, подружка. Подружка, я сказала, подружка. Я одела розовую как водолазку, ну, кофту, а еще одну надо одевать зайчиком. Окей, окей. Okay, okay. Так. Носки. Точнее? Паш, лили-лили, за нас паникует. Паш. идем с Кстати, у нас обои с звездочками. Ночью горят, когда свет просто отключается. Молодец, Мишка, лов. Так. Ой, сейчас я вам давно хотела сказать. Да, давно. Такую майку классная, не более спортивная. Ну, я спортом не занимаюсь, но просто ее купила, потому что она мне очень понравилась. И так вот просто одевается и носится. Какие носки же, какие носки же! Ладно, одену вот эти, они более такие смешанные. А бабах, Да. Есть лизанты зонты. Вроде дождика как -то. нет. Даже облако не такое. А, мы же... А, мы же так играем. Каждый день. Так, надо одеть корсеты. Чего уродский пемень? Ну, это желательно на осмотр. Итак, на этом видео все. Сейчас, сейчас пойду гулять. Сейчас сколько у нас времени? Сейчас время 3 часа. Обычно я хожу пораньше, где то 2 а, в час, не гуляю до 9. Так что всем пока. Надеюсь, вам очень понравилось. Ставьте вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите свои комментарии комментируйте это видео внизу под этим видео и уа, уа, всем пока я вас очень люблю э, потому что я очень как бы сейчас учу на Жене, играю на пианино мне там куча задали где-то 13 штук песен учить читаю книжку мне надо всю книжку читать за летом и 12 дней до сентября, короче, вот, и, -и, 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 и я всех люблю, постараюсь делать больше видео, потому что, как бы, ну, вы сами я уже сейчас рассказывала, всем пока, я буду изменяться, вы будете видеть, как я изменяюсь в каждом видео, как сказала Катрин Хан, -ха. всем пока, до новых встреч, да может быть до завтра, может быть послезавтра. всем пока.